Алоха, задроты. Странничка. В игре звук исчез. Песня, скажем, музыка. Опа, смотрите, мы сегодня будем играть в интересную игрушечку. Кстати, только зашел в игру, это не меню, это то есть вот самое начало именно так и начинается. Че, я нажал. Где музыка? Вот. Мне за это денег дают? А, нет. Опа. Песня просто огонь. Кто там у нас? Хопа, хопа, хопа. Котик. Котик. Будем играть сегодня с котиком. А, я вспомнил. Надо, получается, сливать друг с другом. А я теперь могу вот так сделать. Опа. Я понял музыку игры. И теперь вот так. Опа. Японский коктейль. Поиграть с коктейлем. Интересная игрушка. Что там происходит? Дзынь. Дзынь, дзынь. А мне вот эта кочка куда больше нравится. Желтенькая и полосатая. О, самолюкает. Что? Зачем? Ну вот он нажал. Ого, как много было. Что это делает? А, покажи. А, да, Зарик, кто? Кыш. Где убрать звук? Что это за значок? Защита? Ничего. Видите, значок рядом с моей аватаркой? Значок руки, типа, во, упадаете. Защита. Опа, опа. Давайте. Сейчас будет конец. Ну все, конец. Вот. Японский коктейль. Хопа-хопа-хопа. Хопа-хопа. Хопа. Я не понял, при чем тут... Почему это апгрейд? Зачем он нужен? Хопа. А, ты посмотри. О, снова место. Что? Там кто-то дерево пилит на верхнем этаже.
Кстати, сейчас вам объясню ситуацию. На данный момент 2 часа ночи 37 минут. И кто-то наверху что-то пилит. По звуку он как будто, не знаю, пилит какое-то бревна или какое-нибудь, ну, что-то деревянное. 2 часа ночи 37. Я удивляюсь, как там соседи на человека не пожаловались. Потому что я-то терпеть могу, но как-то... Ух ты. А, я же их забыл объединить. Дзынь. И бенгальский кот у меня. Нет, не хочу я смотреть рекламу. Давайте без рекламы. Я вам уже говорил ранее о том, что как меня раздражает реклама, даже чтобы они не подарили за это, вот просто неохота. Почему? А, я должен забрать из спорта или что? А, это я вроде... понял. Я понял. Scottish Fold. И посмотрите, какой у нас котик появился. Я типа покупаю сразу, вот в чем прикол. Без того, чтобы ждать. Понятно. Видите, опа. Вот так надо сделать. Еще вот так надо сделать. Вот так надо сделать. Сколько этих котов? О, 40. Несмотря на то, что кажется, что в этом вся и есть суть игры, все равно это просто очень веселенькая игра. Бум-бум-бум-бум. Классно. Опа. Рагдол. Вот это я понимаю, кошка. Или кот. Это по виду кошка. Мяу-мяу. Дзынь-дзынь.
Опа. Опа, быстро. Играем в спортсмена. Нет, мне он пока не нужен. Хотя нет, нужен. Мяу. Веселая игрушка, очень веселая. Меня больше поражает, как много разновидностей кошек. Чтоб вас... И новый British Shorthair. British Shorthair. Нет, я не хочу ставить оценку. Опа. Давайте вот так сделаем. Та-дам. Значит, кто у нас? Бенгальский кот. Это получается... Это нам нужно. Да. А, я могу забрать приз? Что? Да, я как бы, получается, забираю приз. Классно, тут есть достижения. И они оплачиваемые. По-моему, вот, кстати, оплачиваемые достижения — это хорошая идея. И позже разработчики, пользуйтесь такой задумкой почаще. Как платно, как, ну, то есть вознаграждаемые достижения. Хопа. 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 Тин-тин. Та-дам! Боже, я так долго собираю пушистику. Пушистик, я назову вот эту кошкой Пушистик. А давайте будем сами называть кошками своими именами. Так будет легче. Я это называю вот второй стадией. Это вторая стадия или третья? Вот, это называем простяк.
А это назовем Соня. А вот третий чувак, вот этот, это будет Аватар. Потому что посмотрите, что у него на голове. Просто посмотрите. Аватар. Аватар. Две Сони. Опа. Где мы? Нет, вверх. Борзый. Будем называть его Борзый. Хопа. Ну все. Нет, я еще не закончил. Обалдеть. Я думал, это все. Как долго. 81. Обалдеть. И это сейчас у нас будет Егор. Да, какой-то. А что это, умножение 2 или что? Что-то типа это временное удвоение или что? Я могу двигаться? Это реклама. Иногда есть реклама, где можно двигать персонажем. Я могу двигать. Хопа. О, $100. Нажимаю сюда. Забираем денежки. Вот. Чел, иди забирай свое золото. Да. И опять пошел поначалу. А можем уходить. Что это? А, ну да. И это длится целый час, обалдеть. Вот это я понимаю. Мне эта игрушка очень нравится. Аватар. Присоединись ко мне. Где еще один? 39 тысяч. Вот. Все, нам осталось пушистика. Вот, демон. И все. Итак, у нас новый. Вместе с жрудея у нас сейчас появится. Как же... Как это можно назвать? Самса, назовем это Самса. Я только сейчас понял, что я виду. Типа кошка и самца. Бенгальский тигр. И у нас одна шестенькая. Еще раз сделаем. Интересно, заметили? 18 минут играем, это так весело. Можно бесконечно влиться в эту игру. Бенгальский тигр. Так, давайте без хейтерства, я буду называть их по-своему. Это моя игра, безуфока. Опа. Еще чуть-чуть осталось. Опа. Простяк. Вот тебе пара простяк. Опа. Соня, ты аватар. Аватар к аватару. Демон к демону. Кстати, мы ничего не придумали. Какашка, назовем его какашка. Какашка. Вот бенгальский тигр. Жирафас. Еще бенгальский тигр.
Так. Бенгальский тигр. Это мое царство, прям какое-то. Царство небесное. Среди котиков. Смотрите на этих котиков. Посмотрите. Вы посмотрите. Хопа. Где у меня демон появился? Ну что, это все, да? Так, нет, я ошибся. А это что? Как раз идеально просто. Так. Аркоша. Будем звать его на Аркоша, не знаю. Реально есть такая кошка с таким хвостом. Бенгальский. Да. Опа, опа, опа. Обалдеть, как долго.
Миллион стоит, обалдеть. Хопа, хопа. Миллион стоит. Хопа. Требуем. Наконец-то. Скоро мяч появится. Как тут много кис. Итак, мы близки к новой кошке. И, наконец, это будет, кстати, последняя кошка, потому что, ну, я уже начал молча залипать в эту игру, просто, ну, то есть на автоматом просто сижу. И когда я даже забываю, что я должен записывать и разговаривать с вами. Странности, но игра очень великолепная.
Кстати, у нас по достижениям ничего нового еще нет, да? Нету. Подарок. Так, опа, опа. Это еще не все, как же много нас надо копить. Я подумал, будет. Бенгальский. Мне нужен бенгальский. Это почти 2 миллиона было. Опа. Мне кажется, надеюсь, бенгальский сейчас будет конечным, как только накопится и все. Он же у меня, кстати, продолжается удвоение, но это еще есть с удвоением играю. Ну что ж. Дзынь. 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 Ну да. Ну что ж, вы готовы? Хопа. Экзотик шутная. Идет денежек 71. Ну что ж, на этом, наверное, все. Тут, кстати, главного меню нет. Это и есть главное меню. Введенное в игру. Это, не знаю, игрушка Тамагочи похожа с одной стороны. Да, стиль игры вроде Тамагочи, на самом деле. Я бы так назвал. Ну что ж, народ, вперед.